Всем привет, всем доброе утро. У меня на часах, как обычно, почти 9. Сегодня проспала. Очень яркое солнце и сегодня, и такая же температура, минус 16. Очень холодно на улице. Для нашего региона мороз конкретный, если можно так сказать. Птички на месте, кушают. А у меня закончилось сало или сдор, который я покупала. Может быть, Андрей сегодня купит. Потому что в такие морозы сало им просто необходимо. Я как-то со всеми своими делами, со своими болячками даже не посмотрела, какое число сегодня. А сегодня ведь 13-е, друзья. Завтра по-старому Новый год. Не знаю, у кого как, а у нас так. Мои бабушки, дедушки отмечали Старый Новый год. Ну, понятно, сейчас отмечать вряд ли кто будет, но все равно хочу поздравить с наступающим Старым Новым Годом. И вот смотрю, очень интересно, что на Старый Новый Год вот такая погода. Зимняя, такая, какая должна быть. Ночь в городе, слава богу, и сегодня прошла спокойно, хотя сирена гудит и гудит, по-моему, давно. Я посмотрела во многих городах, сейчас сирена, а так ночь прошла спокойно, утро, слава богу, все тихо. Вчера сварила немного вареников, которые мы купили в Гале Балованной, маме 2 штучки дала и 2 попробовала сама. Очень вкусные варенички. Так что, кто хочет, вареники, во всяком случае, можно брать смело. Сегодня ничего сверхъестественного готовить не собираюсь, но борщ сварить надо. Без борща у нас никак. В сегодняшнее видео добавляю рецепт приготовления домашнего хот-дога. Я уверена, что многие любят этот фастфуд, иногда себе позволяют его покупать, кушать. Так вот, я предлагаю приготовить хот-доги самим в домашних условиях. Очень вкусные получаются. Кому интересно, можете посмотреть во второй части видео. Тем более, булочки для хот-догов продаются во многих супермаркетах. Их несложно купить. Ну, сосиски тоже, естественно, продаются в магазинах. Буся на месте, возле своего телевизора, наблюдает, головой крутит. Птички ее не боятся совершенно, им все равно. Она прыгает на стекло, типа гоняет их, а они все равно летят. Никто ее не боится. А ей так интересно, особенно когда их много. А знаете, что заметила? Когда их очень много сюда прилетает, она начинает бояться и поворачивается в другую сторону, садится и сидит, смотрит сюда. Вот когда по одной, по две, она наблюдает, а много, все, у нее уже какой-то страх. Вот такая вот Буся. Вроде бы такая своенравная, а птичек побаивается. Сварила, друзья, варенички, которые покупали в Гале Балованной. Вареники с капустой. Я сварила себе 4 штучки, и то не знаю, съем я их или не съем. Ну, 2 варить как-то показывать неприлично. Поэтому сварила 4. Крупные, видите, такие большие, сметанки добавила. Сейчас попробуем. На вид как настоящие, домашние, вот как я бы слепила варенички. Ну, теперь будем пробовать на вкус. Капусточка достаточно много. Не то, что там чуть-чуть, а прилично ее внутри. Вкусные, очень вкусные. Самые настоящие домашние вареники. Тесто мягенькое, очень вкусное и вкусная капуста.
Обычная тушеная капуста внутри. Не кислая, но очень вкусная. Очень достойные вареники. Так что вареники рекомендую. Купил Андрей Сдор. Вот такой вот хорошенький кусочек такой. А сколько сейчас стоит? Это 50. По 50 уже, а брали ж по 40. Если по 40 был. Не, ну тогда мы когда брали, везде был по 40. Ну, все дорожает. Все дорожает. И Сдор подорожал для птичек. Ну ничего, тут им надолго хватит. Хороший кусочек. Мадемуазель. Моя ж ты мадемуазель. Бусечка. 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 Красотусечка. Ты опять на кресле сидишь? Да? Девочка моя. Я тебя и погладить сейчас не могу. Нагнуться не могу.
Ты моя красавица. Давай поиграемся, давай. О, так играемся ж, не кусаемся. Вот кусаться не надо, поиграться давай. Давай поиграемся. Буся, ну что ты чухаешься там? Оп, оп, оп. Буду дрессировать тебя, как куклачев. Ух, драчуня. Ух. Слышите, как лупит? Ляп, ляп. Ох и Буся. На данный момент, на эту минуту в городе все тихо, все, слава богу, спокойно, нигде ничего не слышно, но отбоя сирены еще не было. Все, всем до вечера.